На конкурс дети читают стихи для Лабиринт.ру. Владимир Степанов. Весна. По опушке шла весна. Ведра с дождиками оступилась на пригорке, опрокинула ведерки. Зазвенели капельки, загалдели цапли, испугались муравьи, двери заперли свои. Ведра с дождиком весна до села не донесла, а цветное коромысло убежало в небеса, и над озером повисла чудеса.